Мечты о российской оккупации продолжают лезть из подсознания сведомых жителей Прибалтики. Причем прервать этот процесс не могут даже выводы аналитиков из американской компании RAND. Наша страна неоднократно заявляла во всеуслышание, что не имеет никаких захватнических планов относительно Латвии, Эстонии и Литвы. Во-первых, потому что мы давным-давно купили их у европейцев и повторно платить за тот же самый товар не будем. А во-вторых, потому что восстанавливают созданную при Советском Союзе, но разворованную местными подвидами сведомых инфраструктуру прибалтийских республик нам тоже никуда не упало. Потому что, смотри, пункт 1. Они нам, конечно, не верят, не желают признать, что мы в них больше не заинтересованы. Но зато точно такие же оценки насчет крайне низкой заинтересованности России в еще одном приобретении Прибалтики дает американская корпорация RAND. Один из мозговых центров Пентагона, между прочим. Вот что заявили недавно аналитики этого центра. В докладе изучения требований для эффективного сдерживания межгосударственной агрессии эксперты RAND оценили вероятность военного конфликта в странах Балтии с участием России. Не было обнаружено ни одного свидетельства, которое бы подтвердило наращивание России военных сил у границ с Прибалтикой, подчеркивает RAND. Россия не считает Прибалтику стратегически важным регионом в той же мере, в которой она считает таковыми Грузию или Украину, заявили аналитики. То есть в условиях таких откровений прибалтам или следует признать, что аналитики RAND правы, а значит и наша страна не лжет, когда говорит, что нападать не собирается, или допустить, что RAND на корню скуплена Путиным за те самые тайные миллиарды, которые уже много лет ищут по офшорам все западные разведки, но что-то никак не найдут. Знаете, на что пошли прибалты, чтобы не делать этот сложный выбор? Если честно, когда я узнал, я смеялся долго. Они начали обсуждать предсказания, прозвучавшие в эфире польского антирадио. Польская радиостанция цитирует популярного российского целителя, биоэнергетика, тренера йоги, автора 20 книг по эзотерической философии и поэта в одном лице Романа Долю. Он предсказал, что в конце 2019 года Прибалтика, Литва, Латвия и Эстония будет находиться под влиянием России. Представьте себе, что творится в головах у прибалтов, если они не внимают словам тех же американских экспертов, основанным на какой-то логике, но зато охотно прислушиваются к заявлениям самозванных пророков. Наверное, так происходит потому, что в названных заявлениях отражаются тайные чаяния жителей Латвии, Эстонии и Литвы. И причем не только рядовых. Судите сами. Латвия и Литва входят в 5 стран-рекордсменов по уровню смертности в мире, уступая лишь Украине и Болгарии. У Эстонии дела чуть получше, но тоже не так хорошо, как в советские времена. Так почему бы не вспомнить о так называемой советской оккупации, когда была не жизнь, а малина? И заодно не помечтать о новой ее версии, теперь уже российской. Разве могут справиться с этими чаяниями сухие выкладки аналитиков корпорации RAND? Не могут. Отсюда и непрестанное кукареканье со стороны стран, которые мой тезка Руслан Карманов метко окрестил балтийскими гребешковыми тиграми. Оккупация нужна им как воздух, потому что тогда можно будет свалить разруху на действия клятых москалей, но только не тех, от которых прибалты опрометчиво сбежали в прошлом веке ради евроинтеграции, а уже нынешних, современных. Ответственно заявляю, пусть даже и не мечтают, русскую оккупацию еще заслужить надо, а их никто оккупировать не будет. Пусть продолжит свое благополучное европейское вымирание до полного освобождения от оков этого бренного мира. А там видно будет. Может, мы когда-нибудь и заселим оставшуюся территорию нормальными русскими людьми. А может, не будем, а оставим эту пустошь в качестве назидания потомкам. Черные покосившиеся дома, заброшенные фермы и нет людей. А над всем этим парит надпись «Помни о последствиях русофобии». По-моему, это очень годная идея. А вам как, нравится?